Сегодня у нас идет дождь. Ну и решил заснять, что у нас происходит на кровле. Вот так вот скатывается у нас водичка. Ну и, соответственно, все это у нас попадает в водосточный желоб. Ну, судя по опуску, достаточно сильный дождь идет. И все у нас попадает. Все у нас хорошо.